Согласно преданиям, предки башкир пришли на Южный Урал, следуя за вожаком волчьей стаи. Так возник их этноним. Башкорт означает «главный волк». На протяжении веков башкирский народ пополнялся за счет различных племен, в избытке поставлявшихся Великой степью. К эпохе позднего Средневековья насчитывалось около 40 башкирских родов. Они были рассеяны по территории всей исторической Башкирии, от Камы до Тобола. В нашем фильме мы расскажем об одном из них. Глубоко укоренившееся мнение о том, что средоточием истинных башкир является севера и юго-восток нашей республики, с точки зрения этнографии является абсолютно неверным. Запад Башкортостана в этногенезе башкир сыграл не менее важную роль, чем его восток. Потомки древнего башкирского племени Елан ныне проживают на западе республики Башкортостан. Башкиры-еланцы дугообразной линии с севера на юг распространились по целому ряду районов – Бураевскому, Дюртюлинскому, Чекмагушевскому, Илишевскому, Бакалинскому, Шаранскому, Туймазинскому, Ермекеевскому. Почему они заселяли свои земли таким образом, словно образовывали некий пограничный заслон? И какова история башкир-еланцев? За ответами на эти вопросы мы отправляемся в очередное путешествие. Мифология не только отражала мировоззрение древнего человека. Она напрямую в качестве неписанного закона влияла на все стороны жизни общества. Нередко мифологические образы становились самоназванием народов и племен. К числу таких примеров можно отнести род Елан. Русский Змей Горыныч, иранский Ажи-Дахак, башкирский Аждаха-Кахкаха. У этих персонажей, как утверждают ученые, общие индоевропейские корни и общая типология. Образ многоголового дракона связан с космологическими представлениями о черной туче-драконе, побежденной солнцем-божеством. Данный сюжет символизирует преодоление первичного космического хаоса и торжество справедливого миропорядка. Однако на другом конце Евразии, в Китае, странах Центральной Азии, образ змея не был олицетворением злого начала. Напротив, как владыка Нижнего мира, там он считался символом земли, символом мудрости и плодородия. Поэтому неудивительно, что одно из племен Центральной Азии взяло себе в качестве своего тотема и самоназвание змею. Племя это было тюрко-монгольского происхождения, а потому именовалось словом «кай». Справка. Слово «кай» в переводе с одного из диалектов древнемонгольского языка означало «змея». И вот в русских былинах появляется ужасный Тугарин Змеевич, пришедший полонить землю русскую. Против захватчика, как и положено, выступает богатырь Илья Муромец. По мнению исследователей, Тугарин Змеевич – это реальный исторический персонаж, а именно кипчакский предводитель Тугор-хан, происходивший, по всей вероятности, из рода Кай. На это указывает его отчество – Змеевич. Факт присутствия этого рода в степях Восточной Европы подтверждают письменные источники. Согласно русским летописям, одним из племен Кипчакской Федерации, Дешт и Кипчак, были каепичи. С этонимом Кай связано в древнерусских летописях, и даже в слове о полку Игореве это есть. Здесь написано про каепичей. Это как раз род, который связан именно с племенем Елан. Елан, Кай – это практически одно и то же. Просто Елан – это тюркское название, а Кай – монгольское. Но, по моему мнению, вот монгольское название Кай – это слово пришло из индоиранского Кай, Каа, тоже означающее змею. Справка.
Доказано, что название Каепича состоит из двух компонентов – этнонима «кай» и термина «оба», то есть «род». Таким образом, слово «Каепича» расшифровывается как «род Кай». Поднимай 40 королевичей! Иду на Киев! Однако появление Тугарина-Змеевича или Тугор-хана Кай-Оглы у стен Киева было последним актом длинной истории племени Кай, поэтому обратимся к ее началу. Менә иске һәм яңа бикмәт авыллары, алар Елан руына караганнар. Елан руы башкортлары авыллары дип кертелгән бит инде. Елан руы бик борынгы төрки кабиләләренең берсе. Аның тарихы безнең эрага хәтле 3нче гасырга кайтып кала. Булар кыпчаклар белән яшәгәннәр инде электән. Шуннан соң безнең якларга күчеп килгәннәр, шушында яшәп калганнар. История племени Кай начинается на рубеже нашей эры в степях Маньчжурии. Китайская хроника Синь-Таншу упоминает племя Хи около 220 года нашей эры. Хисцы перекочевывали с места на место, смотря по достатку в траве и воде. Жили в войлочных юртах, отабориваясь телегами. Охотники были до драк и сражений. Войско разделено было на 5 полков. Каждым полком управлял один иркин. Обыкновения одинаковые с тюркскими. Справка. Китайский иероглиф «хи» в древности прочитывался как «хай». Таким образом, племя Хи, упомянутое в китайских хрониках, соответствует племени Кай – змея. В VI веке княжество Кай признало над собой власть могущественного тюркского каганата. А в VIII веке племя Кай сами стали грозной силой. Причем настолько, что, выступив в 712 году против 120-тысячной китайской армии, нанесли ей сокрушительное поражение. А отрубленную голову имперского полководца отослали к Апаган-Кагану, правителю восточно-тюркского каганата. После этого сам император Поднебесный не счел зазорным породниться с вождем Каев, выдав за него принцессу своей династии и разрешив носить императорскую фамилию Ли. Многочисленные известия китайских хроник пишут о них. Искусны в земледелии и пешей стрельбе из луков, ходят на охоту в горы и передвигаются на лыжах так быстро, словно летят. Ахмед Заки Валиди в своих воспоминаниях писал: «Коренными жителями нашей деревни были представители 2 башкирских родов – Кай и Унгут. Себя он относил к роду Кай. 55 лет занимаюсь историческими науками, но меньше всего знаю историю своего рода», – сокрушается Валиди. Что касается рода Кай, то относительно его происхождения имеются сведения в ряде китайских хроник и сочинений, которые тогда еще не были доступны Ахмед Заки Валиди. В их числе Цидань Годжи, то есть история государства Киданий. Владения Киданий находятся к востоку от Хи, то есть Кай, с которыми они одного корня, но разной ветви. Е Лун Ли. История государства Киданий. Итак, кто такие Кидани? В X веке Кидани захватывают Северный Китай и создают империю Ляо. Справка. Китайские иероглифы «ки-дань» передают самоназвание киданий – «катай». Данный термин в тюркских и славянских языках стал обозначением Срединной империи, то есть Китая. Потомками киданий являются башкиры рода Катай. Таким образом, согласно китайским летописям, они являются ближайшими родственниками племени Кай.
Именно